Приветствую вас, дорогие зрители канала. В этом видео вашему вниманию будет представлена медаль в память второй экспедиции русского флота в Финляндию 1713 года. На лицевой стороне мы видим грудное изображение Петра I, смотрящего вправо, в латах и мантии, с лавровым венком на голове. Надпись по окружности: Петрусь I, Божией милостью, император российский. На обрезе правой руки буквы Т и инициалы медальера Тимофея Иванова. Иванов Тимофей Иванович родился в 1729 году в Санкт-Петербурге, умер в 1803 там же. Медальер, резчик монетных штемпелей. Первоначальные профессиональные навыки получил у отца, монетчика. С 1745 года ученик на Петербургском монетном дворе. С 1751 года учился у Бенджамина Скотта. Оборотная сторона: на море близ скалистого берега представлен большой военный корабль, состоящий на корме его Нептуном, и две лодки с гребцами. Вдали видны еще три военных корабля, слева солнце, выходящее из-за облака. Иванов Тимофей Иванович занимался в рисовальном классе Императорской академии художеств. В 1750-х ему поручено быть у исправления монетных штемпелей. Работал на Петербургском монетном дворе в должности казенного медальера до 1800 года. Автор почти всех штемпелей лицевых сторон рублевых монет с портретом Екатерины II. Надпись по окружности: «Имея надежду на Бога, желаем получить благо» 1713 года. В каталоге Смирнова описание русских медалей, ее можно увидеть за номером 197А. Дальше я хочу убрать с медалей лишнюю вековую грязь. Кому интересно наблюдать процесс очистки, посмотрите. Покрываю медаль тонким слоем масла. Оставляю примерно на сутки, чтобы грязь размягчилась. Затем снова наношу на поверхность обильный слой масла и мягкой кисточкой вместе с маслом смываю грязь. Потом протертую медаль оставляю еще примерно на сутки подсохнуть. После этого беру другую мягкую кисточку, но более упругую, и вычищаю остатки сухой грязи. Пока медаль очищается, я расскажу об исторических событиях, в честь которых была отчеканена медаль. В марте 1713 года Петр I велел начать приготовление к морскому походу в Финляндию. 26 апреля галерный флот, состоявший из 95 галер
60 карбасов и 50 больших лодок с 16 тысячами войска отплыл из Санкт-Петербурга к Финляндии. Сам Петр I, как контр-адмирал, шел в авангарде. В корде баталии главные силы находился генерал-адмирал граф Апраксин. В арьергарде генерал-лейтенант князь Голицын и контр-адмирал граф Боцис. В начале мая русские войска высадились у Гельсингфорса. Не дожидаясь приступа, шведский генерал Армфельд ночью зажег город и увел войска в Борго. Русские отправились к Борго, но шведы очистили перед ними и этот город. Осенью того же года русские войска овладели главным городом Финляндии Або и разбили шведов при реке Пялькане. В итоге мы видим, что значительное количество грязи с медали убралось. Рассмотрим внимательно мелкие детали рисунка и надписи. В заключение я снова наношу на поверхность медали небольшое количество оливкового масла и растираю по поверхности. Мой опыт показывает, что лучше всего это делать пальцами. Тогда масло наносится тонким слоем и создает микропленку, которая, когда высыхает, защищает поверхность медали и сохраняет патину. И опять оставляю медаль, чтобы масляное покрытие высохло. А пока я хочу вам показать старый финский каталог медалей, который был выпущен в начале 20 века, около 90 лет назад, в котором описана эта медаль. И вот медаль подсохла, даже я убрал ее в футляр, где она пролежала 2 месяца с лишним. И сейчас я достал медаль, чтобы показать вам конечный результат. Мы видим, что грязь с медали убрана, поле медали почти что зеркальное, цвет немножко потемнел, получилась темная патина. Результатом очистки я доволен. Спасибо за просмотр. Если вам понравилось это видео, ставьте лайки, подписывайтесь на канал, пишите комментарии. Всего доброго, до новых встреч!